Следующая точка это Фигерас. Городок, в котором творил, жил и безумствовал всем известный, пожалуй, вообще всем известный. Просто, наверное, не найдется ни одного человека, которому он неизвестен. И так в нем творил, жил и безумствовал Сальвадор Дали со своей Галлой или Галькой, поскольку она была из России. И на самом деле история была такая, ну, не знаю, в двух словах. У Дали был дружок, тоже художник, и вот этот друг привез из России просто какую-то нереальную гальку. Ну, Дали к тому времени уже такой никому неизвестный до сих пор художник пригласил их на пикничок. Ну и как-то так случилось, что галька осталась с Дали, а его друг, ну, не